Василий ДМБ. Поразительно, сколько ярко солнечного света, сколько цвета, какая красота. Речь об этой работе, которую я написал недавно, прям сразу после Нового года, после праздника. Композиция неординарная, в которой каждый из предметов говорит сам за себя горделиво, сам по себе индивидуален и прекрасен. Особенно великолепно, на мой взгляд, написан голубой стул с красной перчаткой. Это так импрессионистично. Спасибо, Василий ДМБ. Спасибо, что поделились таинством создания картин. Я выложил недавно на YouTube, как фрагменты, где-то 7-минутный ролик, как писалась эта работа. Те, кто пропустили, можете ее посмотреть и не забудьте отметиться в журнале и сейчас тоже. Маленький вопрос возник: чтобы так импрессионистично писать, обязательно нужно изучить академическую живопись. В моем случае это было так. Но наверняка есть случаи, где все не так. Если мы, например, хотим играть в профессиональной лиге в хоккей, в НХЛ, например, что для этого надо как минимум бегать хорошо, правда? И вообще на коньках как-то стоять, ездить, пируэты всякие винтить, а уж потом за клюшку браться. Сразу не получится, если даже ты клюшкой владеешь вообще супер-попер. Надо еще на коньках уметь ездить. Академия закладывает основы, и ты тренируешься 5 лет в ежедневном режиме. Сейчас в Репинской академии каждый день рисунок и живопись. Каждый день. 5 лет. Представляете, портрет рисовать? Наверное, кто-то из выпускников научится этому. Все, что накопилось в моей голове, опыт, я им делюсь в моей онлайн-школе. Сейчас, например, студенты, которые у меня занимаются в ней на разных курсах, делают прям серьезные успехи. Я очень сильно радуюсь за вас, друзья, кто присылает мне на разбор работы. Это очень красиво. Опять же, для того, чтобы джаз играть, нужно хотя бы знать, какие ноты, чего там, как строятся аккорды. Но если учесть, что мы учимся всю жизнь, то самообучение происходит всегда. В академии ты, не в академии. Когда под контролем, конечно, ты быстрее просто проходишь этот путь. Тебе не шарахает в сторону, ты не знаешь, чего делать. Ты повторяешь одни и те же ошибки. Нужен контроль. Со стороны тех, кто может научить, знает как минимум. Поэтому, когда выбираете себе педагога, смотрите, что он может. Смотрите с пристрастием. Потому что сейчас развелось столько, причем с огромным количеством подписчиков, которые зачастую просто растлевают жаждущих до живописи людей. И пока человек недостаточно опытен, в него вливается такое, что потом ко мне приходит: попробуй переучи, потому что это уже въелось, уже стало крепко так, зацементировалось. Ничем не выбьешь. Я работаю сейчас над новым курсом. Это будет курс состоять из 10 примерно уроков. Мы будем писать «Медный чайник», будем писать творческую версию, такую академическую, будем рисовать его в разных ракурсах, чтобы понять вообще, как тело вращения устроено. И мы будем писать гранат. Самый сложный фрукт на Земле с точки зрения живописи. Гранат. Казалось бы, чего тут, да? Писать гранат очень сложно, несмотря на то, что форма вроде бы простая. И редко увидишь хорошо написанный гранат. В каких-то картинах я много просмотрел, много видел, но не припомню, чтобы прям мне запало в душу, как написан именно гранат. На этом курсе и некоторых последующих я собираюсь развить эту тему простых вещей, которые есть в доме. У каждого есть, я не знаю, чайник, рюмка, какой-то фрукт. И когда мы отдельно их попишем, разберемся, как они устроены, как писать эту форму сложную, потом уже вы сможете
сами писать любую постановку, зная, как каждый из них, на что обращать внимание, когда вы пишете отдельно вот какую-то деталь. Андрей Титовской. Так, интересно ваше мнение. Вопрос, возможно, несколько странный. А мы тут привычные к странностям. Не стесняйтесь. Спрашивайте, кстати, вопрос-то задавайте. Это очень интересно. И пообщаемся на любую тему, по искусству. Но если отбросить скромность и максимально объективно, насколько это возможно, сравнить вашу работу с тем же Коровиным, ого, в градациях тона, колорита, можно ли сказать, что вы приблизились к его уровню? Ого! Возможно, в каких-то аспектах вы зашли дальше. На какой ступеньке, по вашему мнению, вы находитесь относительно мировых художников-колористов? Да вы знаете, не было задачи приближаться к его уровню. Вообще приближаться к кому бы то ни было. Мы ведь с вами изучаем техники разных художников. И, например, в мастерской, в Репинской академии у Калюты, вот я снимал там ролик, кстати, вы можете его посмотреть. И я в конце дам ссылку на материал, который я там снимал года 2 назад. Так они пишут там, например, у них берется постановка «Посвящение Матиссу», «Посвящение Эль Греко». И они изучают техники того или иного художника и используют, они знают, как он мыслил, и используют их в своих находках, в своих экспериментах. Я с большой радостью изучаю разные техники, но я иду своим путем, своя дорога. Есть вершина. Все художники там идут к вершине. Я иду, у меня своя тропинка, я иду. Вижу, как другие рядом где-то идут тоже туда же. Кто из них выше, кто из них ниже, какое-то имеет значение. Я получаю удовольствие от работы над картиной, над любым произведением. Удовольствие – это все, что я знаю. Я пишу. Остальное дело мне не принадлежит. Как она продается, что о нем там говорят, о картине, какие там ругательства, похвалы и прочее, это потом. Мне интересно быть вместе с красками, с кисточками, быть вместе с вами. Все. И потом время рассудит, естественно, Андрей. Чего торопиться-то? Впереди вечность. Она все расставит на места. Те, кто сейчас известен в лаврах, вполне возможно, через, я не знаю, сколько-то лет, может быть, мы не доживем, о них вообще не вспомнят. А те, кто в тени, наоборот, станут, я не знаю, почитаемые. Это совершенно понятное всем явление, и мы понимаем, почему это происходит. Ведь художник – это не только мастер кисти и техники, это возможность еще себя показать. А на это нужно время, и часто жизни не хватает художника для того, чтобы его вообще увидели, хоть заметили, хоть кто-то. Друзья, напомню, что я набираю группу на мастер-класс на Академичке с 8 по 11 февраля. Информация на моем сайте. Заходите. Отметьтесь, не забудьте в журнале, друзья, комментируйте, ставьте лайки, это важно, правда важно. И, как обещал, посмотрите кино сейчас «Мастерская» Юрия Калюты, Академия художеств имени Репина. Я снимал этот репортаж в 2020 году. Вы побываете вместе со мной в мастерской Академии и увидите, как работают студенты. Пока.